на данный момент в городе Маринка довольно-таки серьезная обстановка, очень тяжелая обстановка. В ней нет ни воды, ни электричества в ряде регионов, в ряде районов города. Также нету полного, полно не постачается газ. В данный момент проведены переговоры с противоборствующей мной с боевиками о том, что прекращение, время прекращения огня для восстановления трубопровода, газопровода и подачи газа на непосредственно в город Маринка. Также пытаемся сейчас мы восстановить работу электросети. И, да, на момент проведения работы сейчас режим тишины соблюдается. Скажем так, оцениваем довольно-таки хорошим. Повезло, потому что тишина нет, обстрелов. А так как тут? Второй день. Ну хорошо, второй же день. Вчера день тишины и сегодня день тишины. Все хорошо, тихо вот ездим, скупляемся, работаем, живем. Две ночи спим спокойно. Никаких проблем. А как вообще к перемирию относишься? Ой, скорее бы настал мир. Подивиться, все же разбито. Скорее бы мир. Он глянь без крыши, побито, все закрыто этими фанерами. Мир, мир, еще раз мы. С 11 июля живем. Не страшно только дуракам. Газа нет, воду дали, свет есть. И свет стабильно уже у нас месяца три с лишним. Вода уже есть, но ну, я же в частном секторе но есть вода. А с газом подстанция там стоит на, на восточной стороне, а там линия фронта проходит. Ну, да. Четверо человек повесилось в возрасте моем. У нас у дворе разбито. Еле накрыли дом хоть каким шифером, бо ну дожди будут. А он инвалид первой группы. Вот до матери приеду, она скупится, еду, вот сумки пруд. Ни в погреб не залезти. Ну, никак. Сарай завалило, там уголь начал гореть. Ну, хоть живи остались. Ни вікон, ни дверей. Ну, трохи позакривали. Трохи... Скажите, вот перемирие будет. Что вы думаете по этому поводу? Хай би так лежить, як зараз живемо. У дворі там тут капусти, що в кожний двор попадало. А ось хату спалили, жінка сталася з дочкою без е, чоловіка. І де її тепер жить? Зима. одні стіни стоять. Вони один на одного спирають, а хто, хто винуватий, нічого не зрозумне. Я никак не пойму, чого воюють, за что воюють.